Обговорює новину про нагородження білоруської письменниці українського походження Світлани Алексієвич Нобелівської премії. Чи чули ви про це? Так, я чула, що 8 жовтня 2015 року Світлану Олександрівну Алексієвич нагородили Нобелівською премію з літератури. Мені також відомі твори Алексієвич у війни ніжіноче обличчя, цинкові хлопчики і Чорнобильська молитва. Так, я помятаю ей у рыбок створу Чернобыльского лыдву. Я не знаю, о чем рассказать. О смерти или о любви? Или это одно и то же? О чем? Я боюсь дождя. Вот что такое Чернобыль. Боюсь снега, леса. Облаков боюсь. Ветра. Да. Откуда дует, что несет? Это не абстракция, не умозаключение, а личные чувства. Чернобыль. Он в моем доме, в самом дорогом для меня существе, в моем сыне, который родился весной 86-го он болен. Животные, даже тараканы, они знают, сколько и когда рожать. Люди так не могут. Творец не дал им дара предчувствия. Недавно в газетах опубликовали, что в 93-м году только у нас, в Беларуси, женщины сделали 200 тысяч абортов. Основная причина — Чернобыль. Мы уже везде живем с этим страхом. Природа как бы свернулась, ожидая, выжидая. Светлана Александровна, белорусская письменница и публицистка, пишет русскую мову. Так я тоже знаю несколько фактов. Письменница живет и работает за межами Белоруссии, Италии, Швеции. Я дружила с Оксаной. Она была с Украины. Впервые от нее услышала о страшном голоде на Украине. Голодоморе. В их селе умерла половина людей. Умерли все ее меньшие братья и папа с мамой. А она спаслась тем что ночью воровала на колхозной конюшне конский навоз и ела. Никто не мог его есть, а она ела. Теплый не лезет в рот, а холодный можно. Лучше замерзший, он сеном пахнет. Я говорила, Оксана, товарищ Сталин сражается. Он уничтожает вредителей, но их много. Нет, отвечала она, ты глупая. Мой папа был учитель истории. Он мне говорил, когда-нибудь товарищ Сталин ответит за свои преступления. Я хотела пойти к комиссару, все рассказать. А вдруг Оксана враг, шпионка. Через два дня в бою она погибла. У нее не осталось никого из родных. Некому было послать похоронку. 1948 року письменниця народилася в Івано-Франківську. Своє дитинство провела в українському селі у Вінницькій області. Її батько був білорусом, а мати українкою. Друзі, я можу приєднатися до вас. Світлана Олександрівна Алексієвич є автором сценаріїв 21 документального фільму та трьох театральних п'єсен. Вистави за її книгами ставили у Німеччині, Франції, Болгарії. Переклади української Чорнобиль, хроніка майбутнього. Переклад і післямова за Бушко. Час – Кінець червоної людини. Переклад російської, Лисенко. Подхожу к дідсаду, а самольоти над городом где-то бомбят. Слушу за забором голос синішки. Йому було не повна чотири годіка. Вы не бойтесь, мама сказала, немцев разобьют. Заглядываю в калитку, а их там много, и это он так успокаивает других. А увидел меня, начал плакать. Оказывается, он страшно боялся. Привела его домой, попросила свекровь посмотреть, а сама пошла за девочкой. Бегом, на том месте, где должны были быть ясли, никого не нашла. Деревенские женщины подсказали, что детей куда-то повели. Кто? Куда? Говорят, что, наверное, в город. Было с ними две воспитательницы. Машины они не дождались и пошли пешком. До города десять километров. Но это же такие маленькие дети, от годика до двух. Милая моя, я искала их две недели по разным деревням. Когда зашла в дом и мне сказали, что это именно эти ясли, эти дети, я не поверила. Они лежали, извините, в испражнениях с температурой, как мертвые. Заведующая яслями совсем молодая женщина, она стала седая. Они, оказывается, весь путь до города прошли пешком, терялись по дороге, умерло несколько детей. Хожу между ними и не узнаю свою дочь. Заведующая меня успокаивает: не отчаивайтесь, ищите, она должна быть здесь. Я ее помню. Я нашла свою Элочку по одному ботиночку, иначе бы ее никогда не узнал. Я вычитала, как она писала про свое детство, наверное, запомнила этот рывок, звучайно. Я пам'ятаю, що дуже важко жили батьки. Батько був військовим, а потім довго сільським вчителем. Я пам'ятаю запах волосся, пилу, ці долини. Бабусю пам'ятаю дуже красиво, з прекрасним голосом. Як ми разом хату білили і як хліб пекли. Це дуже сильно пам'ятаю. І Я пишаюся, що у мене українські коріння. Також я дізналася, що книги Світлани Алексєєві викликали гостру критику з боку радянського режиму і смілистю звинувачувала натуралізмі, пацифізмі, розвінченням героїчного образу жінки у творі у вільне неживачі обличчя. Для написання цінкових хлопчиків Світлана Олександрівна особисто відвідала Афганістан, зустрілася з колишніми учасниками бойових дій та з матерями загиблих воїнів. Я познакомилась в Москві на вокзалі жінкою. Она была откуда-то из-под Тамбова. Ехала в Чечню, чтобы забрать сына с войны. Я не хочу, чтобы он умирал. Я не хочу, чтобы он убивал. Государство уже не владело ее душой. Это был свободный человек. Таких людей было немного. Больше было тех, кого свобода раздражала. Я купил три газеты, и в каждой своя правда. Где же настоящая правда? Раньше прочитаешь утром газету Правда, и все знаешь, все понимаешь.